Здорово. Сейчас будет дикий баян. Но в свое время он пользовался большой популярностью, и я с него угорал. Блять, Макс опять на баян обзор делает. Ты че вообще такое? А, Макс пиздет ролик ура. И идите нахуй, ребят. Ну, в общем, вот это видео. Мало людей, очень мало людей для такой музыки. Очень мало. Очень мало народу, мадам. Очень, очень. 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 Готовая музыка. Из первых слов этого парня уже видно, что он очень расстроен. Он, наверное, хотел дико угореть, встретить президента чуваши и его сынка. Но все как-то беспонтово вышло. Я думаю, ему просто нужно было побольше охоты въебать. Я думал, намного, намного лучше будет это все. И очень плохая музыка, просто очень плохая музыка. Я думаю, намного лучше это все будет. Хотя, судя по тому, что он так много повторяется, помимо охоты он еще чего-то въебал. Мне, кстати, очень нравится интонация в двух его фразах. Сколько раз сюда ходил, на этот раз как-то не удалось. Сколько раз сюда ходил, на этот раз как-то не удалось. А что только фразы повторять, и не делиться умеешь. Нихуя, ребят, я еще и рукой махаю, и рожу корчу. Ну и под конец самый сок. А что за направление? А? Что за направление? Направление? Какое направление? Правильно, не нужно лишних слов. Да и как вообще ими объяснить такое направление? Охота подействовала. Тут по всей видимости объявился брат повара. В общем, смотрите сами. Когда я был парнишкой плохим, я потом меня влюбили щелки. Шик, шик, Ну тут все ясно. Пока повар ехал в поезде в лагере, снимал всякую хуету, его братец время даром не терял, написал не ебовый хит. А потом и все остальные песни Константина Крестова. Как я рад, что в 10 лет у меня не было ни интернета, ни камеры. А то бы вы сейчас наслаждались чем-нибудь вроде этого, но только в моем исполнении. Хотя я сейчас хуйню не лучше несу. Правда, я не могу понять одного. Почему этот парень такой крутой? Потому что люблю спать, а не только. Ссать и жрать. Ну это все объясняет. И в конце он показывает, что у него все же есть яйца. Потому что <сор> озорной! Так что это вам не какой-нибудь хуй с горы? This is сейчас я покажу на это самую крутую бабку во всей вселенной. Потому что такое количество эпичных фраз не знает никто. Сейчас вам все расскажу, что произошло. Там микрофон, чтобы все слышали, чтоб чтобы все слухали. Вы это чувствуете? Вы чувствуете приближающийся пиздец? И вот первый экшен. Жалко. Что сделала ты? Все. Сейчас задыхаешься, ебаный в рот. Я все, я

начало, но это всего лишь разогрев. Тут один хуй плет ко мне доебался. А он живет выше этажом, блядь. И советует, и там, то ему пиво, то хуй ему на воротник. Хуй ему на воротник? Это как так вообще? Откуда такая бабуля эту фразу-то взяла? Вообще, если смотреть все видео, она там целую историю рассказывает. Но нас интересует отдельная ее фраза. Типа, там, то ему пиво, то хуй ему на воротник. И говорит, королевна, у меня есть спирт. Я говорю, у меня тоже есть. Он начал у меня просить. Дай. Не дам не отдашь. Я говорю, нихуя не дам, а почему нет? Я говорю, потому что ты мне не котируешься, я даю, кому я хочу, блядь. Но если ты мне никто, блядь, ты мне нахуй не упал. А как пожар-то начался, еще раз? Так он поджег. Вот этот хуй и поджег меня. Это сто процентов, не вру, несколько. Инфа сто процентов, пацаны. На инфометрии проверяла. Бабулька, то шарит, оказывается. Что будет, если взять двух людей, убитых в щи, телефон с камерой и заставить сфотографироваться? Домашнее любительское порно. Не, получится примерно вот это. Так, Костян, фото или видео? Фото. Так, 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 встань. Ну, Костян, покажи, как ты есть. Да Костян, я думаю, вообще по максимуму показал, как он есть. Еще голос чувака с телефоном очень радует, расслабляет. Они, наверное, сидели вдвоем и дико бухали недели две. А потом один из них говорит Слышь, Костян, мне кажется, тебе нужно аватарку сменить. Пошли я тебя сфоткаю. И у него возникли небольшие проблемы со съемкой. Бля, я сам что-то пиздец. Бля, я пиздец. Фоткаешь, нет? Да, да. Давай фоткай. Ща. Подожди, подожди. Я не мог собираться так долго. Ну, ты, ты подожди, сейчас я тоже, и ты, и я вместе. Ну, Костя, на терпение не резиновое. Потому что никакая аватарка таких диких усилий не стоит. Спасибо. Но знаете, что во правде стоит диких усилий? Ваши интересные и смешные вопросы в комментариях, которые мы, как обычно, зададим людям на улицах. Это был Плюс 100 500. Меня зовут Максим. Пока. Пять цехов заебало уже. Блн!